Привет, друзья! Сегодня из Змейки Рубика мы сделаем такой вот замечательный катер. Но начнем, конечно же, с прямой змейки.
такой вот катер из змейки Рубика мы сегодня с вами сделали. Смотрите и другие схемы сборки из змейки Рубика на моем канале. Ссылочка на плейлист есть в описании. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайки, писать комментарии. Всем удачи, всем пока!